Конечно. Вот начало истории на русском языке с интригующим вступлением. В холодный осенний вечер, когда дождь барабанил по старым крышам, маленькая девочка стояла у двери приюта для сирот, сжимая в руках пустую тарелку. В этот день ей и другим детям досталась лишь одна порция супа на всех, тонкая, почти прозрачная жидкость с крохотными кусочками овощей. Она смотрела на ложку, словно это был последний глоток надежды. Сердце ее было тяжелым, но в глазах мелькала решимость. Она знала, что когда-нибудь сможет изменить свою жизнь. Время шло. Прошло 20 лет. Девочка, ставшая молодой женщиной, давно покинула приют и построила скромную, но стабильную жизнь. Она работала в небольшой библиотеке, окруженная запахом старых книг и тихим шепотом страниц. Жизнь была спокойной, предсказуемой, почти безрадостной, но безопасной. И вот, в один обычный вечер, когда за окнами вновь начался дождь, кто-то постучал в дверь. Стук был странно уверенный, почти требовательный. Она замерла на месте, сердце бешено заколотилось. Кто мог прийти к ней сейчас? Соседи почти никогда не звонили в домофон, а телефон давно лежал без звонков. Она подошла к двери, держа в руке ключ, и слегка приоткрыла створку. На пороге стоял мужчина в строгом костюме, с аккуратно уложенными волосами и взглядом, который будто разглядывал ее душу. В руках он держал папку с документами и маленькую тарелку. Тарелку, которая выглядела совершенно обычной, но что-то в этом предмете казалось странно знакомым. «Добрый вечер», — сказал он спокойно, но с ноткой напряжения. «Я ищу Анну Петровну». Анна затаила дыхание. Имя ее прозвучало так чуждо и одновременно знакомо. Мужчина слегка улыбнулся и протянул ей руку с бумагой, а затем тихо добавил: «Я знаю о том дне, когда вы были в приюте, и о тарелке супа, которая тогда изменила все». Слова застряли в ее горле. Она чувствовала, как старые воспоминания, холодные, голодные, но полные надежды, снова подступают к поверхности. Что это за человек? Почему он знает об этом моменте ее жизни, который казался забытым? И что скрывается за этой странной тарелкой? Мужчина сделал шаг вперед, осторожно поставил перед ней папку на стол и слегка наклонился. Через 20 лет судьба решила напомнить вам о том, что одна маленькая помощь может изменить всю жизнь. Но вы должны быть готовы увидеть правду. Анна почувствовала, как сердце снова сжимается от волнения и страха. Ее глаза невольно скользнули на тарелку. Что, если это больше, чем просто тарелка? Что, если за этим стоит что-то огромное, невероятное и давно забытое? В этот момент за окном вновь раздался стук дождя, смешиваясь с гулом далекого города. Тишина в квартире стала почти осязаемой. Анна сделала глубокий вдох и, не зная почему, почувствовала, этот вечер изменит все. Если хочешь, я могу продолжить следующую часть, где постепенно раскрывается тайна тарелки и неожиданный поворот судьбы через 20 лет. Хочешь, чтобы я продолжил прямо сейчас? Анна медленно открыла дверь шире, позволяя мужчине войти. Он осторожно переступил порог, словно не хотел нарушить невидимую границу между ее прошлым и настоящим. На столе перед ними лежала папка, запечатанная плотным ремешком, а тарелка стояла рядом, будто случайно оставленная. Она выглядела просто, белая, с легким сколом на краю, но в этом простом предмете было что-то, что заставляло Анну невольно тянуться к нему взглядом. «Вы кто?» Наконец прошептала она, хотя сама понимала, что этот вопрос звучит странно. Словно она ждала от этого человека ответа, который одновременно и утешит, и встревожит. «Меня зовут Виктор Смирнов», — ответил он спокойно. «Я работаю в фонде, который помогает сиротам. Я пришел не случайно. Я знаю вашу историю, Анна. И, возможно, вы и сами не понимаете, насколько этот момент в приюте повлиял на вашу судьбу». Анна замолчала. Ее разум рвался между воспоминаниями о холодном супе, пустых ложках и холодных стенах приюта. Казалось, будто вся ее жизнь с того момента строилась вокруг того самого маленького жеста, той самой тарелки. Она помнила женщину-добровольца,
которая тихо положила в ее руки ту порцию, не говоря ни слова, просто посмотрев в глаза. Этот взгляд тогда казался ей всего лишь мимолетной добротой, но теперь она начинала понимать, что в нем была целая вселенная. «Я принес кое-что, что может объяснить многое», — сказал Виктор, осторожно открывая папку. Внутри лежали фотографии, письма и старые документы. Анна наклонилась, пытаясь разглядеть детали. Там были фотографии приюта, но необычные, на каждой из них можно было заметить ее самого маленького, испуганного ребенка, и рядом силуэты людей, которых она давно считала незнакомцами. Письма были аккуратно подписаны, для той, кто однажды получила тарелку супа. «Это для меня?» Ее голос дрожал. «Да», — кивнул Виктор. Эти письма написаны людьми, которые помогли приюту, но их имена и действия оставались тайной. Они следили за вами все эти годы. Некоторые события вашей жизни не были случайными. Каждый шанс, каждая встреча — все это часть цепочки, которую мы пытались сохранить, чтобы вы смогли найти себя. Анна ощутила, как сердце колотится быстрее. Внутри нее одновременно появилось чувство тревоги и надежды. Она брала одно письмо за другим, читала строки, которые словно повторяли ее самые потаенные мысли и мечты. И вдруг ее взгляд упал на одну фотографию, маленькая девочка, сидящая за тем же столом приюта, держащая в руках тарелку супа. Рядом стоял высокий мужчина в костюме, которого она никогда не видела. Его лицо было скрыто тенью, но поза и взгляд казались невероятно знакомыми. «Кто это?» — прошептала она, почти не веря своим глазам. «Человек, который решил однажды изменить мир для вас», — ответил Виктор. «Он оставил эту тарелку для вас. И теперь он хочет встретиться с вами». Анна почувствовала странное смешение эмоций: страх, любопытство, предвкушение. Все в ней кричало, что эта встреча изменит ее жизнь окончательно. Она посмотрела на тарелку, ту самую, что была с ней 20 лет назад. И внезапно ей стало ясно, что это больше, чем просто предмет. В ней был ключ к тайне, которую она только начинала понимать. Я должна увидеть его», — сказала она тихо. «Тогда мы поедем завтра», — сказал Виктор, собирая папку. «Но будьте готовы, Анна. Истина может оказаться совсем не такой, какой вы ее себе представляли». Ночь прошла медленно. Анна едва сомкнула глаза, мысли переплетались, как узлы старых воспоминаний и будущих открытий. Каждые шорохи, каждый стук дождя за окном казались предвестниками перемен. Она ощущала, как прошлое и настоящее сливаются в единое целое, и понимала, ее жизнь до этой двери была лишь подготовкой к тому, что должно случиться. На следующее утро Виктор уже ждал ее у порога с машиной. Анна взяла с собой только папку и тарелку. Каждое движение казалось символическим, как будто она переносила с собой целую историю, заключенную в этих предметах. В дороге они почти не разговаривали, но напряжение между ними было ощутимо. Когда машина остановилась у большого особняка на окраине города, Анна почувствовала, как ее сердце ёкнуло. Двери открылись, и перед ней появился тот самый мужчина с фотографии, высокий, с добрыми, но проницательными глазами. Он протянул руку, и в этот момент Анна ощутила странное тепло, словно возвращалась домой, хотя никогда здесь не была. «Анна», — сказал он тихо, — «вы никогда не забыли ту тарелку супа, не так ли?» Она кивнула, чувствуя, как слезы подступают к глазам. Мужчина улыбнулся и пригласил ее внутрь. «Все, что вы знали о своей жизни, только начало. То, что вы увидите здесь, изменит все ваше понимание себя и мира вокруг». Анна шагнула в дом, ощущая, как каждая клеточка ее тела наполняется предчувствием великого открытия. Она не знала, что ее ждет за следующей дверью, но уже чувствовала, это начало невероятной истории, которая связывала прошлое и будущее через одну маленькую тарелку супа. «Если хочешь, я могу продолжить следующую часть с развязкой, где раскрываются тайны, и история становится еще более драматичной и захватывающей». Мужчина с добрыми глазами проводил Анну через длинный коридор, стены которого были украшены старинными картинами и фотографиями.
Каждое изображение будто шептало истории прошлого, скрытые от посторонних глаз. Он вел ее в комнату, где на столе уже были расставлены старые письма, фотографии и книги. Все это составляло часть долгой цепочки событий, которая соединяла ее с людьми, о которых она даже не подозревала. «Все, что вы видите здесь, — сказал он, — связано с вами и с тем самым днем в приюте. Тарелка супа, которую вы тогда держали, была не просто едой. Это был символ надежды. Люди, которые помогли вам тогда, оставили послание, чтобы вы смогли найти свой путь в жизни. Мы называли это «Проект Тарелка». Анна наклонилась над столом, трогая фотографии и письма. На одной из них была ее детская улыбка, на другой — сцена из приюта, которую она едва помнила, но теперь видела детали, которые когда-то были скрыты в тени. Она поняла, что каждое событие в ее жизни, встреча, шанс, случайная помощь, не было случайностью. «Вы хотите сказать, что кто-то следил за мной все эти годы?» — спросила она, стараясь не выдать дрожь в голосе. «Не следил», — поправил он, — «а направлял». Каждый человек, каждая встреча, каждый шанс был частью большой сети, которая должна была помочь вам стать тем, кем вы есть сегодня. Вы пережили трудности, но это делало вас сильнее. Теперь вы видите, почему эта тарелка стала началом всего. Анна чувствовала, как в ее груди разгорается тепло, смешанное с удивлением. Ее жизнь, которая казалась обыденной, теперь раскрывалась перед ней как целая история, полная скрытых смыслов и связей. Она поняла, что ее судьба никогда не была случайной. И кто был этим человеком? Тихо спросила она, указывая на фотографию, где силуэт высокого мужчины стоял рядом с маленькой Анной. «Это был человек, который решил изменить мир для вас», — сказал мужчина с добрыми глазами. «Он был вашим первым наставником, хотя вы его тогда не видели. Его имя — Александр. Он верил в силу маленьких жестов, потому что понимал, даже самая крошечная помощь может изменить жизнь». Анна подняла взгляд, и слезы выступили на ее глазах. Она представляла маленькую девочку в холодном приюте, получающую ту единственную тарелку супа, и теперь видела всю цепочку событий, которая привела ее сюда. «И вы хотите, чтобы я продолжила его дело?» — спросила она. «Да», — кивнул мужчина. «Вы стали тем человеком, кто теперь может влиять на судьбы других. Люди, которые помогли вам, надеются, что вы передадите этот свет дальше. Проект «Тарелка» — это не просто история одного приюта. Это движение, которое соединяет людей через доброту, помощь и надежду». Анна долго сидела в тишине, ощущая, как весь ее внутренний мир переворачивается. Она думала о детях, которые сейчас ждут своей порции надежды, о людях, которые когда-то помогли ей, и о той самой силе маленького жеста, который способен изменить судьбу. «Я понимаю», — сказала она наконец, — «теперь я знаю, что мое прошлое было частью чего-то большего. И я хочу продолжить это». Мужчина улыбнулся, словно одобряя ее решение. Он протянул ей папку с новыми документами, где были инструкции, контакты и истории людей, которым нужна была помощь. Анна взяла их в руки и почувствовала прилив энергии, будто готовая к новому этапу жизни. «Все начинается с одного шуга», — сказал он тихо. «Как когда-то вы держали ту тарелку. Сегодня у вас есть шанс передать ее дальше». Анна кивнула. Она поняла, что ее жизнь обрела новый смысл. Каждый день, каждое решение теперь стало возможностью изменить мир. Она чувствовала, что те 20 лет, которые казались рутинными и серыми, были подготовкой к этому моменту, к дню, когда она сможет стать источником света для других. Она поднялась, держа тарелку и папку, и сделала первый шаг в большую комнату, где собраны все истории детей, которые нуждались в помощи. Каждый файл, каждая фотография напоминали ей о том, что маленькая доброта может иметь огромные последствия. Анна почувствовала себя частью чего-то грандиозного и одновременно невероятно личного.
Мужчина с добрыми глазами остался позади, наблюдая, как она начинает работу. В его взгляде было уважение и надежда. Он знал, что проект теперь в надежных руках. Вечер постепенно опускался на город, и за окнами снова закапал дождь. Анна сидела за столом, открывая письма и планируя первые шаги. Она понимала, что впереди будет много трудностей, но теперь она была готова. Тарелка супа, которая когда-то была символом маленькой надежды, теперь стала символом великой миссии. В ее сердце росла уверенность, что каждая жизнь, каждое маленькое доброе действие способно изменить мир вокруг. И она знала, что ее история только начинается. 20 лет назад одна простая тарелка изменила все. Сегодня она сама станет тем человеком, кто изменяет судьбы. С каждым письмом, с каждым именем, с каждой историей Анна чувствовала, как ее прошлое и настоящее сливаются в единое целое. Она больше не была той маленькой девочкой, ждущей супа в приюте. Теперь она была проводником надежды, человеком, способным сделать невозможное возможным. И когда она подняла взгляд на тарелку, стоящую перед ней, она поняла, что это не просто предмет. Это символ ее силы, ее судьбы и ее миссии. Каждый раз, когда она будет передавать эту доброту дальше, тарелка будет напоминать о том, что даже самый маленький жест способен изменить мир. Анна сделала глубокий вдох, ощущая, как новая глава ее жизни раскрывается перед ней. Она знала, что впереди еще много неожиданностей, но теперь она была готова встречать их с открытым сердцем. Все, что произошло до этого момента, подготовило ее к великой цели — стать светом для тех, кто все еще ищет надежду. Сквозь шум дождя за окнами и тихий гул города она чувствовала, что теперь каждый день будет наполнен смыслом. Тарелка супа, однажды подаренная ей в детстве, стала началом великой истории, которая только набирала обороты. И Анна знала, что впереди ее ждут невероятные открытия, встречи и чудеса, способные изменить жизни многих людей. Ее сердце билось в такт с новым ритмом судьбы. Каждый звук, каждый шаг, каждая мысль напоминали ей, что добро и забота — это сила, которая никогда не угасает. И она была готова использовать эту силу, чтобы дать свет тем, кто его еще не нашел. Если хочешь, я могу продолжить следующую часть с еще более глубоким раскрытием тайн прошлого и эмоциональными поворотами судьбы Анны. Анна сидела за большим деревянным столом в комнате, наполненной документами, письмами и фотографиями, и ощущала, как ее жизнь переплетается с историями тысяч людей. Каждый файл, каждая история были доказательством того, что одна маленькая тарелка супа способна изменить судьбу. Она понимала, что ее детство, полное холодных вечеров, пустых тарелок и тихой боли, было не случайным. Все это время она была частью большого плана, тщательно сплетенного нитями заботы, человеческой доброты и намеренной поддержки. И теперь эти нити вышли на поверхность, раскрыв перед ней целый мир возможностей, которым она могла управлять. Слезы медленно катились по ее щекам, но на этот раз это были не слезы боли, это были слезы осознания и благодарности. Она вспомнила ту женщину-добровольца в приюте, которая подала ей ту самую тарелку супа. Тогда девочка Анна не могла понять, насколько значимым был этот маленький жест, насколько сильное влияние он окажет на ее судьбу. Но теперь она видела это ясно, словно свет прожектора, освещающий весь путь ее жизни. Каждый шанс, каждая встреча, каждая возможность — все это было частью великого замысла. Виктор стоял рядом, наблюдая за ней с тихим уважением. Он видел, как Анна постепенно превращается из маленькой девочки, которая однажды дрожала от холода и голода, в женщину, готовую изменить жизни других. Он знал, что теперь она стала тем светом, который способен освещать путь тем, кто все еще ищет надежду. «Вы понимаете, что это только начало?» — тихо сказал он. «Перед вами открывается целый мир, полный людей, которым нужна ваша помощь, ваша забота, ваша энергия». Анна подняла глаза и кивнула. Она ощущала необыкновенную силу внутри себя, ту силу, которую невозможно измерить словами, силу, рожденную из пережитого и понесенного опыта. Она знала, что ее миссия только начинается, что впереди ее ждут новые испытания, новые открытия и новые возможности изменить судьбы.
Тарелка супа, которую она держала в руках, стала символом невероятной цепочки событий, где каждое малейшее действие имеет значение. Она вспомнила, как та маленькая девочка дрожала в холодном приюте, как мечтала о тепле, о заботе и любви. И теперь она видела, что даже самый маленький жест способен вызывать цепную реакцию добра, которая растет с каждым днем, с каждым сердцем, которое открывается. Анна поднялась со стула и медленно прошлась по комнате, ощущая присутствие прошлого и будущего одновременно. Она касалась фотографий и писем, словно приветствуя людей, которые когда-то заботились о ней, тех, кто оставил след в ее жизни и направлял ее путь. Все это напоминало ей, что она часть чего-то большего, нечто гораздо более значимого, чем ее собственная жизнь. Взяв тарелку и положив ее на полку, она почувствовала, как энергия и смысл наполняют ее руки. Этот предмет, простой и незаметный для окружающих, теперь стал символом надежды, символом связи между поколениями, символом того, что даже в самые тяжелые моменты не стоит терять веру в добро. С каждым шагом, с каждым действием она ощущала ответственность за тех, кто еще ждет помощи. Она понимала, что ее жизнь больше не принадлежит только ей, теперь она принадлежит всем, кто нуждается в свете и поддержке. И это осознание наполняло ее сердце решимостью и смелостью. Анна взглянула в окно. За городом постепенно сгущалась ночь, а улицы окутывались мягким светом фонарей. Дождь прекратился, оставив после себя чистый, свежий воздух, который казался обещанием нового начала. Она понимала, что каждый день будет приносить новые вызовы, но теперь она готова встречать их с открытым сердцем, с пониманием своей миссии и с верой в силу маленьких действий. Внутри нее разгоралась внутренняя уверенность. Все, что она пережила, все, что казалось случайным или несправедливым, было частью подготовки к великому моменту. И теперь она осознавала, что ее судьба — это не просто результат случайностей, а следствие человеческой доброты, силы и решимости. Свет мягко отражался от белой поверхности тарелки, словно напоминая Анне о том дне 20 лет назад, когда одна маленькая помощь изменила все. И теперь она была готова продолжить эту цепь, стать тем светом, который будет вести других сквозь темноту. Анна поняла, что ее жизнь — это история надежды, силы и перемен. Каждое решение, каждый шаг теперь имеет значение. И когда она впервые почувствовала на себе эту невероятную ответственность, сердце ее наполнилось решимостью и радостью одновременно. Она знала, что впереди еще будут испытания, но теперь она была готова к ним, вооруженная опытом, мудростью и внутренним светом. Она глубоко вдохнула и медленно улыбнулась. Тарелка супа, которая когда-то казалась символом лишь мгновенной заботы, теперь стала символом великой миссии. Она была готова отдавать свет, помогать другим и создавать мир, где маленькие жесты превращаются в великие перемены. В этот момент Анна поняла, ее путь, ее история, ее жизнь — это пример того, что даже самые простые действия могут изменить судьбы, вдохновить сердце и открыть двери, которые казались навсегда закрытыми. И она знала, что никогда не перестанет следовать этим принципам. Каждое дыхание, каждый взгляд, каждое движение теперь было наполнено смыслом. Она была готова принять свое предназначение и нести свет дальше. И в этом спокойном, но величественном осознании своей силы Анна почувствовала, что настоящая магия жизни заключается в том, что одна простая тарелка, поданная с любовью, способна изменить мир. Она подняла глаза на комнату, на письма и фотографии, и тихо произнесла «спасибо». И в этом слове звучала вся ее благодарность прошлому, настоящему и будущему, всему, что привело ее к этому великому моменту. Тарелка супа, однажды изменившая ее жизнь, теперь стала символом бесконечной цепи добра, которую она будет продолжать, пока есть мир и сердце, готовые принимать свет. Итак, стоя среди воспоминаний и будущих возможностей, Анна сделала первый шаг в новую жизнь, полную смысла, силы и великой миссии, которая только начиналась. Вот подходящие материалы для вашего видео.